Вчера, говорит, раки были большие, но по 3 рубля. Сегодня маленькие, но по 5. Так и у нас. Вчера ветер был сильный, но теплый. Сегодня ветерок слабый, но кусачий. Температурка сегодня у нас примерно минус 12-13 градусов. Легкий ветерок. Вот теперь ветер у нас получается. Вот если мы стреляем на 12, да, то ветер получается у нас на час. Ну, такой, я думаю, он не помешает особо. Здесь в ложбинке у реки он менее ощутим, чем на поверхности. Поэтому, думаю, погодка замечательная. Так, сейчас установил мишеньку. На 30 метрах. На 30 метрах. Произведем отстрел. Ну, а пока что приветствуем всех на нашем канале. Всем огромный привет. Сегодня для вас будет отстрел. Также по коробочкам взяли с собой полторашки и банку из-под краски. Такая банка. Попробуем в донышко пострелять. Да. Донышко покажи. Вот такое донышко. Оно не совсем яркое. Я думал, оно блестящее. Оно такое, как серое. Ну, посмотрим. Должно видно быть на снегу все равно. Да, попробуем метров на 70 от него отстреляться. Вот. Ну, давайте сейчас представляем винтовочки. Посмотрим. Может быть, какие-то поправки надо внести. Потому что сегодня и холоднее, как говорится, и ветер послабже. Ну, а потом уже покажем вам результат пристрелки и дальше по программе. Итак, стрелял 3 выстрела, да? Вот. 2 легло вот так рядышком, дистанция 30 шагов. Так получается. Не знаю, видно, не видно. Вон дырочки светятся, да? Вот. И один маленько в бок ушел. Ну, солнце сбоку, поэтому мишень вообще хреново видно, я скажу. Я примерно в центр картонки целился. Ну, возможно, еще и отрыв пульки. Но пока, думаю, нормально. Никаких поправок делать не буду. Вот так вот покажу. Вот так вот. Видите, прилетело, да? И вот это вот неотмеченная боковая. Ну, ладно, пока без поправок. Попробуем пострелять. Там уже это поправимся. Смотрите, от выстрела всего 2 черточки. То есть 2 прошло в одну полосу и 1 вот рядом. Прикольно. Как будто 2 выстрела было вместо 3. Так, ну все, сейчас поставим коробочку на, давайте сразу на 50 метров. Наверное, после 30 лучше на 50 сразу же. Вот, у нас бугорками все отмечено. В общем, пройдемся по тем же позициям, посмотрим, как сегодня покажут дальние пульки. Итак, установил коробку другой стороной. Сегодня отстрела по коробкам как такового не будет. Я хочу посмотреть, какую кучу соберет она на 50 метров. И куда сдвинется СЦП. Вот, единственное, на чего я поставил. Потом уже будем по полторашкам, баночкам и прочие прелести пневматики. Итак, установили баночку из-под краски. Так, донышком сюда, к нам, на 80 метров, да? Одна полторашка на 60 метров и одна вот на 50, параллельно коробочке. По коробочке пристреляемся на 50 и сделаем отстрел по полторашкам. Полторашки не пробитые, свежие, можете верить на слово. Желающие проверить могут прийти и проверить. Так, Маргарита устанавливала себе рубеж на 30 метров.
свежую кучку нагреби, свежую, и в нее воткнется. Полторашки с ручкой. Полторашки с ручками втыкаться не хотят. Поэтому надо нагрести свежую кучку. У нас, видите, вот вода на льду, но это, походу, грунтовые воды просто выходят, и вот они на лед скапливаются. Есть у нас такое дело маленькое здесь. Так, и желательно полторашку в воздух запускать, чтобы она была раздутая. Открутить пробочку и выровнять ее. И вот, с тепла вынесены они, все сжались. Вот то же самое и газовые пружинки. Как только с тепла на холод, вот то же самое с воздухом происходит. Его становится меньше там. Вот и все, вот так она будет стоять. Ну вот так вот выглядит наш сегодняшний Так, это куда? отстрелочный комплекс, скажем так. Как правильно назвать? Наш тир на открытом месте. Стрелять будем, как всегда, от тех кустов, где у нас протоптана полянка. Замечательно, как бы возвышение. Ну, давайте посмотрим, пока солнце не село еще за горизонт. Сегодня маленько припозднились, работали до обеда, вызвали нас на работу. Вчера работали, но вчера я в 10 уже был дома, вот, а сегодня пришлось до 12 работать. Как бы вот так вот. Так, пока я все вижу, и баночку, и все вижу. Посмотрим, ветки еще, может быть, мешать будут. Видите, баночка за ветками. Не знаю, это как рябчиков высматривать. Ну, в принципе, там где-то у нас была коробка, и она не мешала. Ладно, посмотрим. Так, вот мы пришли на нашу позицию. Да, в принципе, ага, вот сейчас вот с позиции нормально. Это там стояли маленько в бок. Вот, теперь, ага, все открыто, ветки не мешают. И бутылочки в стороне, и коробочка простреливаться, и все. Вообще классно, да? Так-то. Бам-бам-бам, по каждой пострелять по мишени. Да, почти так. Итак, вот Маргарита присела на стрелковое место, на позицию, так сказать, и я настроил камеру по ней, чтобы видно было все полторашки, все это. Рядом ставить не будем камеру, так как мы стреляем не на кучность конкретно, а именно вот поразить цель по полторашке. Вот. Пока будем снимать так, подходить и смотреть результаты. Надеюсь, всех это устроит, меня тем более. Как кусается, руки мерзнет. Мерзнут руки. Так, Маргарита сегодня будет у нас тренироваться, оттачивать навыки стрельбы. Сегодня буду стрелять с другой позиции. В принципе, вчера попробовал, удобно. Так, давайте по коробке. Так, раз. Цветали яблони и груши. Два. Ну давайте третий.
посмотрим. Постряла. Так, куда? Мишень свою. Ну-ка, видно тебя, нет? Ага, тоже в кадре. Не, лучше пусть будет сильный ветер, но теплый, чем слабый, но злой, холодный. Сегодня ветерок примерно 3 метра, около 4. Давай, третий выстрел. Ну, по крайней мере, в мишень попадает. Сегодня у нас. Это солнце. Да. Марка тебе. Ну, давайте подойдем, посмотрим. Так, наверное, поставим на паузу. Подойдем ближе. Так, давайте посмотрим, Все куда попало. пошли попадания. Ага, все отметить равно. Я не знаю, какие-то у нас вообще не было. Ну, тут и мои не были отмечены еще. Да. Пока в бок сюда. Ну, давай, пристреливайся. Да, плохо, когда солнце сбоку. 1, 2. До обеда оно бы как раз светило бы на мишень, было прямо. почти со спины. Вот. Ну а так вот Пойдем. пока. Ладно. Да, я стрелял по коробке. Так, подошли к коробочке. Сейчас посмотрим. Раз. Здесь 2 и 3. Параллельно смотри. ага, вот так растянуло, да? Да это я так нарисовала. Так оно, вот оно. Ну понятно. Тебе полностью по линеечке прямо Ага. идет. Так, ну я после вчерашних пострелушек не чистил ствол. Ну вот, возможно, уже пошел разлет. Ну. Зато прямолинейно. Так, я взял с собой шомпол на этот случай. Сейчас почистим и повторим уже с чистого ствола. Это, ну, да, разброс конкретный. Смотри, зато как хорошо по линеечке. Мгм. у тебя всё. Тем более уже не первая пулька. Вот видите, вчера хорошо постреляли и все. И уже пошел раскид. Вот. Маленько надо еще вернуть на один клик назад, получается. А может быть, после чистки ствола будет совершенно другое другое расположение пулек. Давайте, не будем ничего отматывать. Чистим ствол и начинаем с чистого ствола. Надеюсь, времени нам хватит. Так, шомпол всего с 2 половинок. Был с 3, но он слишком длинный и слишком гнулся. Пока новый шомпол мы не сделали, у нас нет эпоксидной смолы. Вадим Гутенков прислал нам специально такое, как он называется, стекло такой этот пруд, так назовем его, да, вот, для изготовления шомпола. Но пока что нет эпоксидной смолы и заняться пока некогда. Ну, может быть, потом, ближе к весне,
Чистить буду своим методом, с латунным ёршиком. Вот знал бы, да, что все-таки уйдет. Ой, зачем я взвел? Не надо взводить, она так открывается хорошо. Блядь. Угу. В принципе, я оставил эксперимент, а то сколько пулек вылетит, потому как пульки не только мытые в обезжиривателе, но и еще промытые в жидком мыле, без ополаскивания. Как бы большая концентрация жидкого мыла, да, и без ополаскивания. Вот думал, что настрел увеличится, но оказывается все это не помогло. Не знаю, может быть надо было и с какими-нибудь добавками, присадками, как, если я не ошибаюсь, Дмитрий Руденко советовал. А если что, поправьте меня. Но просто жидкое мыло, как видите, ничего не дало. Вчера я прогнал патч. Он вышел настолько черный. Ну, мы вчера стреляли пулек 40, наверное. Так что... Ну, еще раз прогоню. А так хватит. Так, теперь маленько прогоним таким ёршиком, полимерным. Достаточно. Вот уже на пальцах даже. Хоть я и протирал, да, маленько постреляли, уже на пальцах чернота. Блин, руки мерзнут. Взял с собой сегодня не перчатки, верхонки, их легче одевать. Ну и вот такой гибкий шомпол, тоже сделанный из материала, присланным нам в подарок. Вот. Оно само по себе представляет трубку такую. Вот, я продел через нее толстую леску, потому как первый раз она у меня все-таки, если что-то туго идет, она рвется, как бы, да, на узлах. Там, ну, если растягивается и рвется, то вот с толстой леской она намного упруже стала маленько и крепче. Вот. Леску можно единичку, не знаю, может потолще найдете, прогоняете вовнутрь и уже узел на конце завязываете.
Вот такая салфетка. Не знаю, с чего она сделана. Прекрасно протирает. Кусочек отмеренный уже по толщине, чтобы все нормально было. Ах ты. О, видите, какая чернота. Я вчера протирал, но я не чистил вчера. А сегодня кого я стрелял-то? 6 пулек. И вот уже вот такая чернота. Вот. Поближе поднесу. Сейчас еще раз прогоню. Надо вывернуть ее на другую сторону просто. Так, ну еще раз прогоним. Блин, солнце садится, мишени хуже видно становится. Поэтому после каждой хорошей пострелушки лучше почистить ствол, пристреляться и хорошенько стрелять, чем надеяться, что у вас там 400 выстрелов будет. Не знаю. Я знаю, что у меня примерно 30-35 выстрелов. Все. Это уже предел. Даже если я стрелял 20 пулек, я почищу ствол. Нафиг. Потом придешь и вроде начал стрелять, и уже кучности нету. Нет, иногда хочется и нормально. Сейчас, слава богу, пульками запаслись, не экономим. Хотя стреляем довольно-таки редко. Сейчас тут праздничный, потом, возможно, нам и целый месяц некогда будет пострелять. Ладно, давайте посмотрим. Сейчас, конечно, может дизельнуть, потому как маленько неаккуратно. В общем, чуть-чуть облил я, и, возможно, попало на манжету. В полевых условиях холодно, руки стынут. Ладно, взводим, будь что будет. Давайте сделаем просто выстрел в никуда. Ни хрена эхо пришло. Ну еще парочку пулек прогоним. Вот уже послабже. О, дымина какой со ствола. Так, ну сейчас копоть придется заново вытереть. Вот. Выходит, что я сам наступил на свои же грабли. Что ты? Не хочет стоять. Банка не хочет стоять. Сотовый. Сотовый. Хотела снять. Надо приобретать второй штатив.
Тогда видео будет намного интереснее. Вот, продел сразу, неправильно делал. Вот, видео будет намного интереснее. Съемки сразу с двух камер будут. Ну ладно, мы посмотрим, какие штативы у нас продаются. Приобретем. Так как у нас теперь два телефона, которые могут снимать, и экшн камера. О, тоже, вот копоть, да, какая, тоже чернота такая. Копоть она вообще не дает стрелять нормально. Пойдет? Нет, он не будет. Ну, к лету, надеюсь, все приобретем. Еще получается два штатива надо. Потому как хотим делать более качественные видео, более интересные. И с одного ракурса. Блин, руки застыли. Пока чистил. И солнце за горизонт садится. Вот видите, понадеялся на мытье пулек подобным образом. И в итоге получил геморрой. Вот. Столько времени было потрачено. Может, ты уйдешь оттуда? Нет. Ну тогда сворачиваемся и домой. Так, ладно, она находится в 3 метрах от мишени, в стороне. Блин, идиот. Видите, что бывает? Еще и мозги себе забил. Ребят, все как есть, все как есть. Я взвел и забыл, что я взвел. Открыл, пулька вылетела в снег. Поэтому готовьтесь заранее. Изучайте свои винтовки, когда надо почистить. Ну все, дыма нет. В стволе все нормально, все прошло. Вот. У каждого будет индивидуально все равно. По количеству настрела, в зависимости от пулек, как я уже говорил, от качества обработки ствола, от мощности. Так, ладно, подходить не будем, ставлю на паузу пока. Итак, сейчас будем проводить заново винтовку. Я не знаю, выстрелов 6, может быть до 10. Бывает, что и в 3 выстрела укладываемся. Но пока сделал 2, прилетели в разброс. Я попробую пристреляться по ближайшей полторашке. Она примерно у нас получается где-то 26 метров, 27. Ух, какой злой ветерок, это вообще. Мы даже не ожидали такого.
Так, есть попадание в полторашку. Ну вот уже сейчас посмотрю, куда они приходят, по центру или в край. Полторашка не коробка, целится намного удобнее. А сейчас был промах. Ну, давайте сделаем третий выстрел. Дыма нет в стволе. Все прошло. Так, внутри ничего не брякает. Клей держит. Так, есть второе попадание. Давайте подойдем, посмотрим. Поставлю на паузу пока. Итак, вот полторашечка, да, по которой я стрелял. Это я боюсь, что заходить. Тут, блин. Вода вон под ногами, блин, весь снег мокрый. Здесь вода. Ага. Ну, блин, одна чиркнула по одному краю, другая по другому краю. Вот. Раз, два. Вот и думаю теперь. Ну, значит, центр еще не это, не взяло. Ну, СТП, думаю, где-то между ними. Ладно, продолжаем. Так, сейчас попробую по дальней, вот, на 50 метров попасть. Там по чиркам на снегу посмотрим, сориентируемся. Так, греем руки, пока ходим туда-сюда. Ну а что, пострелять-то хочется. Потом начнется работа, выходные, ветреные или морозные. Вот. А бывает, что и выходных у нас нету нифига. Да, приходится выходить в выходной работать. Поэтому настреляться от души прямо сейчас. Новогодние выходные. Так, есть попадание по полторашке на 50 метров. Видите, винтовочка оживает, почищенная в поле, опять в полевых условиях. А пальцы коченеют. Вау, какое прям первое я использовал, второе прям серьезное такое. Прям по звуку. Так, давайте мы так сделаем. Я простреляю все позиции, а потом пройдем и посмотрим. Потому как бегать каждый мы просто не успеваем. Так, есть, попал. Штука тоже на 60 метров. Погреть маленько, хоть в кармане. Жалко, карман не теплый. Я раз просил сшить мне костюм с утепленными карманами, чтобы они как бы и внутри, и снаружи как бы. Ну, вставка была теплая такая, как вот варежку пихаешь, вот эту. Но мне не стали так делать. Я не знаю, сложно для них было, не сложно. В итоге заказал как есть и получил костюм с дерьмовыми карманами, которые ткань расползается, вот эта вот хрень тонкая, это как бантик. Ну и в итоге дырки в карманах и нафиг, все прочее.
Поэтому хотим посмотреть, какое качество костюм, вот это вот охота и рыбалка. Вот Пижма, там где-то они снимают. Александр, по-моему. Вот. Он нашел хороший костюм для охоты. Качественный, очень много скрытых карманов. Хотим посмотреть, что там за костюм. Ну и приобрести уже со временем. Давайте второе выстрел по полторашке на 60 метров. Есть второе попадание. Как видите, никаких 10-50 выстрелов для свинцовки, да? Ох! Маргарита попала, как звучно. Открыл банку. Полторашку. Полторашка. Ближайшая. Да, банка, она светлая. Ну давайте теперь в баночку на 80 метров. Сейчас я погрею руку. Не могу уже. Попаду, не попаду? Я куда попаду? А полторашка вообще узенькая кажется вообще. Ну, слава богу, на снегу пока видно все. Да, дальняя сложная мишень, она круглая и блеклая, так скажем. Нет, я не слышу попадания. Она зазвенела. Давайте еще одну попытку. Возможно, я не дотянулся. Посмотрим по пулькам. По рискам на снегу. Есть! Попал. Попал. Друзья, я попал в эту баночку. Да, я маленько не дотянулся. А потом расскажу, в чем секрет стрельбы без введения поправок. Кому интересно, не переключаемся. Смотрим дальше. Погреть руки. Прям вообще, ага, сегодня. Наверное, уже минус 14. Да, ветра бы не было, было бы хорошо, но сегодня все как ни крути, ветерок есть. Давайте еще одно попадание и идем смотреть. Есть! О, друзья, это сделал! Я хочу еще одно третье. Да, третья. Вообще не ожидал даже. Ну, на 100 метров мы сегодня не будем стрелять. Сами понимаете, я ее просто уже не увижу. Надо погреть руку. О, надо было коньячку взять с собой. Хотел же, но думал, кого? На улице тепло сегодня. Там-то в городе-то ветер послабже как бы. А сюда-то вышли, когда на открытое место. Особенно по дамбе шли. Почувствовали, почем пот лихо. Нет, промах, так. 4-й раз. Ну я маленько вильнул. Вильнул маленько. Это 80 метров. Да, 80 метров.
Нет, все, ладно, хватит. Да, 5 раз можно. Не-не-не, все, у меня пальцы уже не терпят. А, А я уже не могу, я уже даже отогреть их не могу. отсюда. А уже ломит даже. Ладно, давайте пойдем посмотрим, что у нас получилось. Сейчас даже не буду выключаться. Прям пройдем, потому как выключить я не могу, у меня палец замерз. О, ребят, ну это так классно, когда попадаешь на таком расстоянии. Как видите, винтовочка не способна ни на что. На 30 метров была оживлена путем чистки ствола и дистанции 50, 60 и 80 метров. Ну, ребят, это о чем-то должно говорить. Давайте посмотрим, правда, куда попадание пришлось. Так вот, наша полторашечка, да, как видите, как есть, вытаскиваю. Так, точно было Слышно. слышно 2 попадания. А куда? Неужели оба с кольца? Не знаю. Даже не видать. Странно, очень странно. Хлопок же хороший был такой. Ну, отскочили. Может быть, подожди, вот тут замяло? Нет. Давайте посмотрим выход. Ребята, она целая. Ладно, проехали дальше. Значит, видите, вот они, следы. Вот она, риска, да? Угу. Да, вот она хлопнула по боку полторашки. Но я не вижу второй риски. Значит, вторая пуля пришла ровно туда же, что ли? Интересно, да? Обе прошли с кольцом, обе хлопком. Причем не порвав полторашку. Ну ладно, ладно, бывает. Давайте посмотрим, что на 60 метров. Вот получается единая риска от 2 пулек. Я больше вокруг не вижу. Сами видели, я стрелял 2 раза. Так, здесь. Давайте смотрим сразу же. Так, Вот тут уже, как видите, 2 риски, да? Раз, два. Попадание. Ага. Так, вот. Одна риска порвала край, вторая пришла вот сюда. Вот она. Вот попадание. Видать. Вот сюда сорвало, да? Сами понимаете, застывшие руки. Ну, нормально. Винтовочка маленько елозит. Давайте посмотрим, куда попали в баночку. Ну да. Ага. Ну, по крайней мере, это были попадания. Ладно. Может быть, она еще не пристрелялась, как надо. Так, вот был недолет первый, который я сказал, я не дострельнул. Ага, я немного не дострельнул. И 2. Попадание. О, круто, круто. Да, покажи. Вот таких 2 попадания на 80 метров в баночку. Ну. Вот так она лежала. Вот прям пуля. Это, наверное. Ага, пуля застряла в крышке. Одна. Это ее выбило крышку. Выбила, ну. Да. А вон вторая лежит там. Вторая внутри. Видать? Вон она, видите, внутри пулька лежит. Вторая. Видимо, она где-то в край долбанула, наверное, и там осталась. Итак, пробила, значит, на 80 метров одну. Ой, извиняюсь, не закрепил камеру. Пробила одну стеночку и застряла в крышке. С прорывом. Вот такой прорыв. Это 80 метров. Да, сразу. Ну, нормально, нормально. Сейчас покрашу себе. Да, это когда-нибудь. Да не хочешь она, нет, выпала. Выпала. Ну что, пулька просто приплюснутая. Вот она там катается.
Вон она. Зашла она ровно, не боком. В краске умазанная, но я вот на нее смотрю, у нее головка разбита. А, вот оно, вот оно. Вот одно попадание, вот оно над пальцем, да? Вот вмятинка. И вот второе с прорывом. Второе с прорывом. Да, их же вот отсюда видно было, вот они. Мгм. Вот раз, два. Арсений сейчас попал. Да. Круто, мне понравилось. Ладно, на этом Мы мы, кончаем. да, заканчиваем. Всем пока. До новых встреч. Увидимся на следующих просмотрах. Всем мирного неба над головой, метких выстрелов, семейного благополучия и провести новогодние выходные с отличием.